Более 1500 человек, проживающих в аварийных домах Усть-Вымского района, планируют расселить до 2025 года в рамках национального проекта «Жилье и городская среда». Первый многоквартирный дом уже сейчас возводят в Вайкино. В каких условиях будут жить переселенцы, знает Ольга Конева. Каркасные строения с утепленными перегородками по норвежским технологиям. Такие дома уже в прошлом. Слишком много было нареканий у новоселов первой волны расселения. В Усть-Вымском районе решили теперь только капитальное строительство. Кирпичные стены, железобетонные перекрытия. Тем более, что условия программы переселения из аварийного жилья изменились. По программе, да, цена квадратного метра повысилась. Нам, так сказать, на сегодняшний день уже подтверждает порядка 56 тысяч рублей за квадратный метр. До этого было 46. Поэтому терпимо. По крайней мере, на сегодняшний день есть конкурс. Строители хотят к нам заходить, хотят строить такие дома. Строительство дома обойдется в 75 миллионов рублей. Завершить работы планируют осенью этого года. В студии одно-, двух- и трехкомнатные квартиры переедут жители вот этих ветхих деревяшек. Сейчас по программе расселяют дома, признанные аварийными до 2017 года. Вайкино – это примерно 140 семей. Это 11 многоквартирных жилых домов. Программа это рассчитана на 3 этапа. Первый этап мы уже выполнили. В 2019 году еще расселили 4-квартирный жилой дом по улице Листая, 16. То есть там для жильцов были приобретены благоустроенные квартиры. Сейчас реализуется второй этап. Это будет переселение 5 многоквартирных домов. У нас еще остается 6 домов. Это уже 3-й этап. Этот дом 80-х годов постройки задумывали под маневренный фонд. Сказалось неважное качество работ, да и отношения самих обитателей. Во всех комнатах сейчас прописаны люди, но большинство снимают другое жилье. Здесь остались единицы. Расходы на содержание ложатся на бюджет Айкино. Управляющие компании аварийные дома не обслуживают. Проведем обследование. По мере необходимости будем шифер где-то менять, где-то что-то подмазывать, подклеивать, чтобы не текло. По крайней мере, как-то лето пережить хотя бы нам вот этот дождливый сезон. В соседней развалюхе осталась одна Валентина Костюченко. Большая часть дома отрезана от коммуникаций. Тепло только в ее и соседних комнатах. Говорит, жить можно, уже привыкла. Отопление у нас только на 3 комнаты сделать. Потому что у нас жильцы, вот тут, они сейчас снимают квартиры, Света, Женя. Они сейчас снимают квартиру на данный, пока у них дом строится вот этот. А там уже все позакрывали у нас, заколотили, чтобы не ходили местные там всякие. Как только жители получат квартиры в новострое, деревянные дома снесут. На их месте начнут возводить уже следующий дом. До 2025 года в Усть-Вымском районе планируют расселить большую часть аварийного жилья. Предстоит нам переселить более 1500 еще жильцов, проживающих в аварийном жилье. Это нужно построить почти 690 квартир. Только в одном Микуне мы почти 300 квартир будем строить. И радует, что мы в рамках этой программы будем строить дома не только в городских поселениях, но и в сельских населенных пунктах. Это Казлук, Данайоль, Студенец и Усть-Вым. Уже выбраны земельные участки под строительство 3 таких же добротных многоэтажек в Микуне. Для Студенца разработали проект прокладки сетей канализации. Сам поселок неблагоустроенный, и многоквартирные большие дома здесь будут возводить впервые. Всего же в Коми до 2025 года из ветхого жилья переселят 7500 человек. Ольга Коняева, Павел Люлянмин, телеканал Юрган, Усть-Вымский район.